Приклад, як потрібно давати інтерв'ю кремлівським пропагандистам, продемонстрував російський опозиційний політик Костянтин Боровий. Блогер і письменник Максим Єфімов зафіксував момент спілкування колишнього депутата Держдуми РФ з так званим журналістом Зарубіним, який виконує доручення шанувальника радіоактивного попелу Кисельова. Росія, єдина страна в світі, яка реально способна привратіть США в радіоактивний пепел. Але спершу невеличкий відступ. Один з основних пропагандистських ресурсів РФ ВГТРК телеканал Росія делегував до Вільнюса на форум вільної Росії одразу двох репортерів. І не помилився. Зарубіна невдовзі депортували. Ось після цього інциденту. Під час якого він довів Гаріка Спарова до нервового зриву, служба новин телеканалу Росія, звісно, спотворила дійсність і розповіла, що опозиційний політик влаштував істерику у відповідь на звичайні запитання журналістів. Ну а теперь Вильнюс. Там сегодня открывается первый форум «Свободной России». В течение двух дней его участники, а это в основном представители так называемой несистемной оппозиции, будут обсуждать возможные пути выхода из политического и экономического кризиса, в который Россия, по их мнению, сейчас переживает. На дискуссии в столицу Литвы приехали более 40 экспертов и гражданских активистов. Правда, живет большинство этих экспертов уже не в нашей стране. Именно здесь и собрались те, кто решил, что что знают, что для России лучше, и те, кто мечтает о смене режима в России. Многие действительно из этих людей уже давно живут за границей. Форум заявлен как максимально открытый, но вот вы знаете почему-то с российскими журналистами на этом форуме... Участники общаться не горят э, желанием. Предлагаю посмотреть фрагмент, где действующие лица. Шахматист Гарри Каспаров, э, светская львица Бажена Рынска, я и мой коллега Павел Зарубин. Гарри Тимович, Тимович просто можете, Тимович, Тимович, просто можете Тимович, поговорить, Гарри Тимович. Что у вас такое за... Что с вами происходит? Господин Каспаров, куда вы нас чем Опа, держи, держи. Держи. Девушка Бажена, вы что делаете, девушка? Мы, пол полицию вызову звать. По а кто нам. Мы сейчас вызовем полицию. Вы на выпадают. нас нападаете. Гарри Кимович, да просто поговорить нормально. Можете просто нормально поговорить можем. О форуме. Мы не собираем. Мы идем туда. Урод. ГБШ. Секундочку. я надеюсь, що слава Богу, мені в Москві. Без а чому ми не можемо просто поговоріти? Та провокаторка дебит. Визові поліцію ані при ми офіційний журналіст. Нагадаємо, що Зарубін це той самий провокатор, який відзначився в мінську у 2015 році, коли під час візиту Петра Порошенка вигукував на адресу президента недоречні запитання. Зачем ваші бойця, визитили, господин Порашенко, Порошенко? Господин за чим ваша байська бандяки-пожителі? Господин Порошенко? зі столиці Білорусі тоді Зарубіна також виштовхали. Тому створювати подібні провокації він спеціально навчений. Але у спілкуванні із Костянтином Боровим цей номер не спрацював. Вашій увазі, цей незабутній діалог. Ну кого именно в России Всех арестуют. Ну, всех, кого? кто будет обсуждать. Гарика арестуют и будут э, преследовать. Того же Пономарева арестуют. А, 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 а вот вы спокойно вы, живете в России, выражаете свое мнение. Наверное, потому что законом все хорошо, мне так Нет, Нет -то. не, могут убить. А, а у Балаболини, Бо -Бо что были проблемы с законом, Дело полностью вы Это неправда вы это знаете. Вы знаете, что главный заказчик не назвал. вы знаете, что а, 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 фактический заказчик Владимир Путин не назвает. Идет время, всех назовем, придет время, и а, его решение по поводу сбитого Боинга получит оценку международного трибунала. Преступление против человечности в Украине был получен. Вот то, к чему вы сейчас призываете, очень напоминает то, что сейчас происходит на Украине. Там те, кто пришел к власти, расправляются. Очевидно, наверное, вы не будете отрицать этого, расправляются с Я своими это буду оппонентами. отрицать, Я об этом говорю постоянно в Украине. Закон о иллюстрации не действует. А оппозиционный блок, который существует, это все вот эти самые... Януковича люди, они остались в политической системе, не работает законодательство. А на наш взгляд, это путь, которым даже Россия прийти? Вот то, что в Украине творится сейчас. Обязательно, потому что этим путем прошла Чехия и нормально развивается. Все страны Балтии прошли этим путем, все. Те, то, кому есть, то что не на Украине отсекли, фактически, от политической жизни миллионы людей, это нормально. Причем чем здесь миллионы людей? Ну, отсекли, потому что Донбасс не участвует ни в отсекли чем. Отсекли подонков, которые... <с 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 Донбасс, Гиркин, да. ГРУ, Секундочку, ФСБ... там живет несколько миллионов человек. Так, дети, они женщины. Они... Окупили. Территория оккупирована Россией. Причем здесь эти женщины и дети, которые лишены права участвовать в этом? Мы их оккупировали. Россия... Мы оккупировали эту территорию, заслали туда просто уголовку. Ну что, это решение проблемы? И решаются проблемы просто обсуждаем Все на свете. Я хотел про конкретное мероприятие спросить. На ваш взгляд, конечная цель? Зачем вот в принципе нужен, нужен этот форум, эта дискуссия, это для чего? Цель дискуссии в данном случае понять, как мы можем выбраться из этого ужасного состояние России образом, который ее завел в путь. Каким путем? Потому что а а, в чем а, ужас. Уровень жизни падает просто ежедневно. А, больше 50% граждан уже живут ниже уровня бедности. Перспективы России в изоляции в полной... Перспективы э, экономического развития отсутствуют. Просто отсутствуют. Никто не хочет больше инвестировать в Россию. Бизнес существовать не может, это не мечта. Надо что-то делать, потом... — у вас экономические проблемы в Они не решаются без политических Нужно что-то делать, чтобы этот режим отстранить от власти, потому что это преступный режим. Это режим а конституционно... по в любом государстве призывать к устранению режима. Так сказать, конечно. Но, конечно. В любом вот, государстве. Если вы, например, находясь в сказать, в любом государстве политики призывают к смене власти. Но Когда не к свержению режима. Я, я не призываю к свержению режима. Это было бы замечательно. А но... Власть как меняется? Она меняется только путем выборов закона, так? В тот момент, когда власть отменяет выборы или когда выборы превращаются в фикцию, как это произошло в России, этот метод смены власти становится невозможным. Последний вопрос. Мы сегодня пытались со многими вашими коллегами пообщаться. Алексей я об этом тоже сказал. Очень странная реакция. Как бы не относились вы к российским журналистам или пропагандистам, которые... Вы ну не журналист, но это что дает право хватать, пить? Вот ваше отношение личностное какое-то ко мне, дает право хватать, пить, вырвать микрофон? Это демократично. Мы, вы не журналист. Вы пропагандист. Хорошо, я пропагандист, Советский давайте с вами согласимся. И что, можно вот у меня отбирать от технику? Вам, если у вас отобрать технику, вам купят в 10 раз больше. чем Тот же самый сеч, то который получает. получали вы, по вы же определитесь, по закону или по понятию. Сечин получает в день ровно столько, сколько стоят ваши все камеры. Не волнуйтесь, вам купят новые. Нет, ну просто вот интересно мне, люди, призывающие к демократической ценности, в какой бы, может быть, вам непри... неприятной для вас ситуации вы не находились в этот момент. Ну как можно хватать, применять силу? Я Я просто... Нет. Да, извините, я за ваших коллег вас спрашиваю. Нас сегодня не похватал, Нет, кто мои только коллеги, не похватал. Мои коллеги просто люди. Я, я себя считаю, врачом. Я общаюсь с вами, потому что надеюсь на то, что да, вас произведет какое-то спасибо большое слова, за то, что вы общаетесь, я потому я что мы, говорил. в принципе, ровно того же хотели и от всех ваших э, коллег, которые здесь. Они, не могут, они, не могут. они молодцы. Я не такой принципиальный человек. Вот. Они не могут общаться с... А и... что вы рассчитываете в России, если вы не общаетесь со средствами массовой информации? Вы не средство массовой информации. вы ну, перестаньте. Когда ну у нас... Вы же говорите всем, что федеральные каналы запудрили всем головы. Федеральные каналы всем все запудрили. Ну так вот, общайтесь с федеральными каналами. Вы... вы пропагандисты, вы не средства массовой информации. То, что я вам скажу, там, половина, там, 90%. Вы просто выведу. Ну, а, а, я сейчас работаю не с каналом, я работаю с вами. Я пытаюсь вот лично вас убедить в том, что то, что вы делаете, это маленькое преступление, очень опасное, за которое вам придется... А конкретный пример преступления? Ложь. Ложь участия в пропагандистских кампаниях, распространение ложной информации. Я думаю, что... Ложь? Ну какая ложь? Что вы имеете в виду? канал и по поводу Савченко, то, что сейчас передается, потоки лжи, по поводу ситуации в Украине. Ну, то, что вы сейчас говорили, пытались вставить в диалог, наш, Но обычное, не очень честное, очень нечестное. На Украине честное, я сейчас на журналисты. Да. да? Вот на Украине разные, в Украине разные журналисты есть честная журналистика, есть нечестная журналистика. А в России только одна журналистика, или то, что называет себя журналистикой. Вот и Спасибо. Спасибо большое. Спасибо.